Зарабатывай на переработке прямо из дома и одновременно помогай планете. Ты знал, что можно запустить прибыльный бизнес у себя дома, превращая мусор в полезные и востребованные продукты? Сегодня при доступных вложениях и компактных машинах практически любой человек может организовать домашнюю мастерскую по переработке и начать получать реальный доход, даже без опыта. В этом видео я покажу тебе 20 машин для переработки, которые легко найти онлайн. Каждая из них поможет превратить отходы в ценные товары, одновременно снижая вред для окружающей среды. От пластика и стекла до металлов, картона, отработанного масла и органических отходов. Здесь ты найдешь практичные, экологичные и очень прибыльные идеи, которые реально могут стать твоим следующим источником дохода. Я покажу, сколько эти машины стоят, что именно на них можно производить, сколько можно зарабатывать и как начать даже с небольшого пространства у себя дома. Потому что сегодня, как никогда, предпринимательство – это еще и забота о планете. Оставайся до конца. Одна из этих машин может стать семенем твоего нового зеленого бизнеса. Итак, машина номер 1 – измельчитель пластика. Эта машина – отличный вход в мир домашней переработки. Она измельчает бутылки, контейнеры и другой пластиковый мусор, например, PET и HDPE, превращая его в пластиковые хлопья. Эти хлопья продаются по килограмму заводам, мастерским или предпринимателям, которые работают с экструдерами или 3D-принтерами. Ценность этой модели в том, что ты превращаешь обычные отходы, которые часто достаются бесплатно, в сырье с высоким спросом. Если у тебя есть проветриваемое место, подключение к электричеству и локальная сеть сбора сырья, ты можешь перерабатывать примерно 50-100 килограммов в день и зарабатывать от 15 до 50 долларов в день, в зависимости от качества материала. И это не только прибыльно, но и достаточно безопасно, с низкими рисками и реальной экологической пользой. Идеально для тех, кто хочет запустить бизнес со смыслом прямо из дома. А если позже ты решишь масштабироваться, ты просто добавляешь другие машины и превращаешь мастерскую в полноценное микропредприятие по переработке. Машина номер 2. Пресс-компактор для пластика. Пластиковый компактор идеально подходит тем, кто хочет оптимизировать домашний бизнес на переработку или создать небольшой пункт сбора. Эта машина уменьшает объем бутылок и контейнеров, сжимая их в компактные блоки. Благодаря этому хранение, перевозка и перепродажа становятся намного удобнее и выгоднее. Ты можешь использовать ее для своего сбора или брать деньги у местных сборщиков и магазинов за услугу прессования. Никакого технического опыта не нужно. Работать можно ежедневно или партиями. Если соединить компактор с измельчителем или сортировкой, получается более эффективная и прибыльная система переработки с позитивным влиянием на экологию. Машина номер 3. Экструдер для переработанного пластика. Экструдер превращает хлопья в гранулы, трубки или филамент, то есть нить для 3D-печати. И это уже следующий уровень, потому что ты не просто перерабатываешь, а начинаешь производить продукты с добавленной стоимостью. Это отличное решение для предпринимателей, которые хотят масштабировать дело, продавая более дорогие материалы или даже готовые изделия, например, шланги или расходники для 3D-печати. Да, стартовые вложения выше, но и прибыльность здесь заметно больше, потому что спрос на устойчивые материалы растет во всем мире. Экструдер можно использовать дома или в небольшой мастерской, продавать через интернет и постепенно строить собственный бренд переработанных товаров. Эта машина делает тебя производителем и открывает двери в зеленые и креативные рынки. Машина номер 4. Измельчитель шин. Измельчитель шин позволяет зайти в нишу переработки с высоким спросом и низкой конкуренцией. Он превращает использованные шины в резиновую крошку, которую продают по килограмму производствам, которые делают спортивные покрытия, промышленные коврики, утеплители, подошвы обуви. С ее найти легко. Шиномонтажи, сервисы, мастерские, пункты приема часто отдают шины бесплатно, лишь бы их забрали. Если выстроить локальные партнерства, ты обеспечиваешь стабильный поток сырья и начинаешь переработку, чтобы продавать крошку в эко-строительные проекты или компаниям, работающим с устойчивыми материалами. Технический опыт не нужен. Оборудование можно установить в очень проветриваемом месте или вообще на улице. Резиновая крошка продается примерно от 40 центов до $1 за килограмм, что дает быструю окупаемость. И главное, это бизнес с огромным экологическим эффектом, потому что шины могут разлагаться сотни лет. Отличный вариант для тех, кто хочет диверсифицировать доход, получать стабильные деньги и реально участвовать в круговой экономике с умеренными вложениями из дома или небольшой мастерской. Машина номер 5. Станок для эко-кирпичей.
Эта машина превращает отходы вроде пластика, золы или строительного мусора в прочные, доступные и устойчивые кирпичи. Их используют для стен, полов, садовых зон и экологичных строительных проектов. Это отличное решение для предпринимателей, которые хотят войти в зеленое строительство. Сырья много, оно часто бесплатное, а значит, маржа может быть очень высокой. Ты можешь продавать стандартные кирпичи для стройки, а можешь запустить декоративную линейку для садов и городских пространств. Машина простая, требует минимум места и позволяет стартовать с производства под заказ. В итоге это доступный и прибыльный бизнес, который идеально совпадает с быстро растущей индустрией, устойчивым и круговым строительством. Машина номер 6. Инжекционная машина для литья из переработанного пластика. Она превращает переработанные пластиковые гранулы или хлопья в готовые изделия с помощью сменных форм. Можно делать посуду, игрушки, упаковку, горшки для растений или технические детали, начиная с простых форм и постепенно переходя к более сложным. Идеально для тех, кто хочет не просто продавать сырье, а стать экопроизводителем со своим брендом. Благодаря универсальности ты можешь продавать на ярмарках, в интернет-магазинах или поставлять дистрибьюторам, и все это реально вести из небольшой мастерской. А если у тебя уже есть измельчитель или экструдер, то инжекционная машина закрывает цикл переработки полностью, увеличивает прибыль и дает сильную позицию в рынке, где ценят устойчивость и локальное производство. Машина номер 7. Гидравлический пресс для металлолома. Этот пресс сжимает рыхлый металлолом, алюминий, медь или сталь в компактные блоки. Их проще хранить, перевозить и продавать дороже. Это отличное решение для регионов, где много металла, мастерские, стройки, пункты приема. Ты можешь собирать металл сам или работать с местными бизнесами, предлагать услугу прессования или покупать металл дешево и перепродавать. Машина простая, потребляет мало энергии, не требует технического опыта, может работать на улице или в небольшом помещении. Сжимая металл, ты увеличиваешь стоимость на килограмм и сокращаешь логистические расходы. Это масштабируемый бизнес с постоянным спросом, который одновременно приносит деньги и снижает экологический вред от выброшенного металла. Станок для переработки картона в наполнитель для упаковки. Эта машина превращает использованный картон в амортизирующий материал, похожий на крафтовую бумагу. Он нужен для защиты хрупких товаров и при этом является экологичной альтернативой пузырчатой пленке. Ты можешь продавать этот материал по метрам, комплектами для упаковки или как услугу местному бизнесу. Машина простая и помещается даже в небольших домашних пространствах. Если картон ты собираешь бесплатно, а вложения на старте небольшие, то это реальный способ запустить прибыльное эко-дело на растущем рынке устойчивой упаковки. Пресс для бумаги и картона – бейлер. Этот пресс сжимает большие объемы бумаги и картона в компактные тюки. Их легко хранить, перевозить и продавать по килограмму переработчикам, бумажным фабрикам или производителям. Это отличный вариант для бизнеса с быстрой оборачиваемостью и потенциалом масштабирования. Начать можно просто – собирать картон и бумагу у магазинов, офисов или школ, где это часто отдают бесплатно. С базовой сети ты начинаешь зарабатывать довольно быстро. А позже можно расшириться, предлагать услугу прессования другим или даже делать ремесленную переработанную бумагу и эко-упаковку. Машина проста в управлении, подходит для небольших пространств и не требует опыта. При небольших вложениях и высоком спросе она позволяет построить устойчивый бизнес с заметным экологическим эффектом, даже из дома. Машина номер 10. Сепаратор пластика и металла. Эта машина автоматически разделяет разные виды перерабатываемых материалов – пластик, металл, бумагу. Она повышает эффективность и увеличивает коммерческую ценность конечного продукта. Идеально для тех, кто уже использует измельчители или экструдеры и хочет продавать хорошо отсортированные материалы дороже. Также можно предлагать услугу сортировки местным переработчикам или бизнесам, становясь важным звеном в цепочке переработки. Да, вложение здесь выше, но ты профессионализируешь мастерскую, уменьшаешь ошибки, экономишь время и превращаешь все в более прибыльную микропереработку. Машина номер 11. Станок для разборки электронных компонентов. Она помогает извлекать ценные металлы, такие как золото, медь и серебро, из старых телефонов, материнских блоков и другой электроники. Это подходит предпринимателям с базовыми техническими знаниями, потому что ниша очень прибыльная, а сырье, электроника
электронный лом в изобилии и часто достается бесплатно. Ты можешь собирать технику в районах, компаниях или учреждениях, разбирать ее с помощью оборудования и продавать извлеченные металлы переработчикам или экспортерам. Маржа высокая, а экологический эффект положительный, потому что это снижает объемы токсичных отходов. При умеренных вложениях можно стартовать из дома или вырасти до специализированной микрофабрики, предлагая услугу компаниям, которым нужно ответственно утилизировать электронные отходы. Машина номер 12. Измельчитель стеклянных бутылок. Она превращает бутылки и банки в стеклянный песок. Это универсальный материал. Его используют для эко-кирпичей, смесей для мощения, садового декора или как сырье для ремесленников. Это снижает объем отходов и превращает обычное стекло в продукт, который можно продавать. Это особенно выгодно в местах, где много стекла – бары, рестораны, площадки и мероприятий. Ты можешь продавать стеклянный песок по килограмму строительным компаниям, художникам, питомникам или запустить свою линейку декоративных товаров. Операционные расходы низкие, маржа стабильная, экологический эффект значительный. Переработка отработанного растительного масла. Эта машина позволяет собирать отработанное масло, фильтровать и очищать его, а затем использовать для производства экотоваров – мыла, ремесленного биодизеля или натуральных свечей. Это сильная модель, потому что отработанное масло – один из самых загрязняющих видов отходов, и его часто утилизируют неправильно. Ты можешь договориться с ресторанами, кафе или домохозяйствами и забирать масло бесплатно, превращая его в сырье, которое реально востребовано в зеленых и бытовых рынках. После очистки масло становится ценным сырьем, ты можешь использовать его сам или продавать другим предпринимателям. Можно делать готовые продукты и продавать поштучно или наборами через ярмарки, эко-магазины и соцсети, где спрос на натуральные и ручные товары постоянно растет. Это отличный вариант для старта из дома, низкие риски, сильная экологическая миссия и хороший потенциал личного бренда. Машина номер 14. Измельчитель органических отходов. Она превращает пищевые остатки, кожуру фруктов, сухие листья и овощи в мелкие фрагменты, идеально подходящие для компоста. А компост – это натуральное удобрение, богатое питательными веществами, которое ценят фермеры, питомники, городские огороды и домашние садоводы. Это реальный способ уменьшать объемы органических отходов и одновременно производить продукт, который можно продавать, особенно в мире, где все больше говорят о здоровье почвы и качественных продуктах питания. Начать можно из дома или с небольшого пространства, собирая отходы у маркетов, ресторанов или соседей. После измельчения и компостирования ты продаешь материал оптом, мешками или под своим брендом, с красивой упаковкой для эко-магазинов и онлайн-площадок. Вложения небольшие. Модель отлично подходит для сельских районов, эко-сообществ или городов, где развиваются зеленые решения. И помимо прибыли, ты становишься важным участником круговой экономики и заботой об окружающей среде. Машина номер 15. Пресс для брикетов из биомассы. С прессом для брикетов ты превращаешь растительные отходы, сухую шелуху, опилки или остатки обрезки в плотные одинаковые брикеты – экологичное топливо. Это чистая альтернатива дровам и углю, меньше дыма, горит дольше и при этом использует то, что обычно просто выбрасывают. Идеально для сельских районов и холодных регионов, где активно используют печи и отопление. Если в твоем регионе много органики, сельхоззоны или лесные районы, ты можешь собирать сырье бесплатно и превращать его в продукт с высокой энергетической ценностью. Брикеты можно продавать семьям, загородным ресторанам, эко-отелям или сельским учреждениям. Можно упаковывать под собственным брендом или продавать оптом. Это бизнес не только прибыльный, но и поддерживает переход к более устойчивой и доступной энергии. Машина номер 16. Машина для переработки кофейных капсул. Это идеально для городов, где капсульный кофе очень популярен, в офисах, современных домах и кафе. Функция машины – разделять алюминий и органический кофейный остаток внутри капсул, чтобы продавать оба материала отдельно – алюминий переработчикам, а кофейную гущу как компост или удобрение. Ты превращаешь небольшой, но массовый вид отходов в полезные ресурсы и создаешь инновационную, устойчивую модель бизнеса. Можно предложить услугу сбора и переработки капсул кафе, отелям или кофейным брендам, которые хотят снизить экологический след. Плюс ты можешь использовать компоненты для эко-ремесла, делать поделки, горшочки, свечи, декор с экологичной айдентикой.
С умеренными вложениями и грамотным зеленым брендингом ты становишься важным партнером в растущем рынке ответственного потребления и городской переработки. Машина номер 17. Переработка старой одежды и текстиля. Эта машина измельчает и перерабатывает старую, поврежденную или ненужную одежду в текстильное волокно или наполнитель. Эти материалы нужны производителям матрасов, подушек, мягких игрушек, а также небольшим брендам, которые делают домашние товары. Ты можешь продавать волокно, а можешь использовать его сам и делать подушки, пуфики, лежанки для животных и другие продукты с эко-ярлыком. Модель особенно сильна, если у тебя есть доступ к большим объемам одежды через фонды, секонд-хенды, пункты сбора, общественные гардеробы или донат-компании. Сырье часто бесплатное или очень дешевое, поэтому маржинальность хорошая. И если ты правильно подашь проект как часть круговой моды и экологической ответственности, ты привлечешь осознанных клиентов, которым важны устойчивость и социальная польза. Переработка пенопласта EPS, стереоформ. Эта машина перерабатывает вспененный полистирол, EPS, или пенопласт, превращая сложный в обращении мусор в ценный ресурс. Она измельчает или расплавляет EPS и сжимает его в компактные блоки, которые занимают намного меньше места и могут использоваться как сырье для производителей рамок, молдингов, теплоизоляции и новой упаковки. Главное преимущество в том, что EPS очень легкий, но объемный, поэтому многим компаниям проще отдать его тебе бесплатно, чем платить за утилизацию. Этот бизнес особенно прибыльный, если работать с супермаркетами, магазинами техники, логистическими компаниями и импортерами, которые выбрасывают большие объемы пенопласта. После сбора ты продаешь спрессованный материал перерабатывающим предприятиям или используешь его для производства утеплителей, которые востребованы в строительстве, сельском хозяйстве и холодильных системах. Ниша обычно с низкой конкуренцией, сырья много, и ты можешь построить устойчивый бизнес с высоким потенциалом. Машина номер 19. Сепаратор крышек и этикеток для PET-бутылок. Автоматический сепаратор PET – ключевой инструмент для тех, кто хочет сделать переработку профессиональнее и увеличить прибыль. Он ускоряет сортировку пластиковых бутылок, отделяя этикетки, крышки и ненужные остатки. В результате ты получаешь более чистый и однородный PET, который стоит заметно дороже, потому что промышленным покупателям и переработчикам важна чистота и стабильность сырья. Кроме экономии времени и труда, эта машина позволяет масштабироваться без роста операционной нагрузки. Если у тебя уже есть измельчитель или пресс-компактор, добавление автоматического сепаратора оптимизирует процесс, снижает человеческий фактор и делает тебя более надежным поставщиком. А еще чистый PET можно использовать в своем производстве с экструдером или литьем, чтобы выпускать более качественные переработанные товары. Это стратегическая инвестиция для тех, кто хочет перейти от полукустарной переработки к полноценной микромодели круговой экономики. Машина номер 20 – это переработка использованных батареек. Это уже более специализированное решение для работы с одним из самых токсичных видов отходов – использованные батарейки. Машина безопасно разделяет внутренние компоненты батареек, извлекая металлы – цинк, марганец, литий и никель, которые могут использоваться в новых промышленных процессах. И дополнительно она нейтрализует загрязняющие компоненты, которые при неправильной утилизации могут попасть в почву и воду и привести к серьезному экологическому ущербу. Запуск бизнеса на такой машине – большая возможность для городов, где батарейки потребляются активно – офисы, школы, больницы, магазины, техкомпании. Ты можешь предлагать услугу сбора учреждениям или участвовать в экологических программах. А так как конкуренция в этой нише часто небольшая, можно быстро занять позицию зеленого поставщика и продавать извлеченные материалы специализированным переработчикам и производствам. Это прибыльная модель с очень сильным позитивным влиянием и отличным потенциалом роста в круговой экономике. И вот теперь, когда ты увидел эти 20 машин для переработки, твой взгляд уже меняется. Там, где раньше ты видел мусор, теперь ты видишь недооцененное сырье. Там, где другие видят отходы, ты начинаешь видеть возможности. Ты начинаешь смотреть на мир глазами предпринимателя, видеть деньги там, где другие видят только мусор. Каждая из этих машин – это дверь в реальный, доступный, устойчивый и прибыльный бизнес. И это не только про быть экологичным, хотя это само по себе важно. Это про то, чтобы превращать то, что система выбрасывает, в продукты, которые рынок реально ищет. Переработанные
переработанное сырье, зеленые альтернативы, устойчивые решения и предприниматели вроде тебя, которые готовы действовать. Индустрия переработки – одна из самых мощных в мире, и при этом она все еще полна незанятых возможностей. По данным Всемирного банка и ООН, планета производит более 2 миллиардов тонн отходов в год. А эта цифра продолжает расти. А в Латинской Америке, например, правильно перерабатывается меньше 10% пригодных для переработки отходов. И это значит две вещи. Проблема для экологии критическая, а экономическая возможность огромная для тех, кто готов взять на себя лидерство. Материалы вроде измельченного пластика, дробленого сглаза, спрессованного металла и органического компоста очень востребованы в строительстве, сельском хозяйстве, моде, энергетике и технологиях. И ты можешь оказаться в самом начале этой цепочки ценности. Реальные примеры того, что можно делать из дома. Измельчитель пластика может приносить ежедневный доход, продавая хлопья небольшим производителям. Переработка отработанного масла поможет делать эко-мыло, биодизель или свечи ручной работы. Органический компост можно поставлять питомникам и городским огородам. Даже из старой одежды, кофейных капсул или батареек можно создавать полезные продукты с высокой маржой. И самое главное, тебе не нужно быть инженером, арендовать склад или нанимать сотрудников. Тебе нужна всего одна машина. И еще вовлеченность и стабильность. Это тот момент. Не в следующем году, сейчас. Сегодня день, когда ты можешь построить свою систему, вместо того, чтобы жаловаться на ту, в которой застрял. Потому что бизнес из дома – это уже не мечта, это реальная, срочная и готовая к будущему альтернатива. Переработка – это не тренд, это индустрия со смыслом, ростом и прибыльностью. И будущее принадлежит тем, кто решается сделать первый шаг. Напиши в комментариях «Я готов начать бизнес на переработке». Сделай это, чтобы зафиксировать свое решение в пользу будущего, которое будет более прибыльным, более устойчивым и более свободным. Зайди в описание видео, там будет ссылка, где ты сможешь изучить машины, сравнить цены и заказать импорт напрямую, без посредников, без лишних сложностей. Тебе не нужен опыт, нужны любопытство, действие и желание построить зеленый бизнес с нуля. Если это видео тебя вдохновило, поставь лайк, подпишись на канал и включи уведомления, чтобы не пропустить такие возможности. И если ты знаешь человека, которому это нужно увидеть, отправь его это прямо сейчас. Увидимся в следующем видео, где ты продолжишь учиться превращать отходы в деньги. Потому что здесь мы превращаем идеи в доход, а мусор в ценность. Ребят, всем привет! Меня зовут Иван, и со мной вы можете легко заказать любой товар оптом из Китая, напрямую от производителя, без переплат и посредников. Если нужно оборудование для производства или товар для перепродажи, напишите просто мне. Просто присылаете мне запрос или фото, и я найду поставщика, уточню цену, проверю товар и организую полностью доставку. Все под ключ, от поиска до логистики. Отдельно работаем с пищевыми и не пищевым промышленным оборудованием. Сканируйте вот этот вот QR-код и оставляйте заявку, обсудим ваш заказ лично. Пока!